Из студии почти в однушку, 34 метров квадратных. Нам нужно отделить кухню от сна, потому что жена любит готовить и болтать с подружкой, а муж полежать на кровати и поиграть в компьютерные игры после ужина. Молодожены любят уединяться, поэтому придумаем, как все это можно изолировать друг от друга. Что делаем? Убираем все лишнее, делим квартиру на зоны. Кухню оставим на своем месте. Напротив разместим холодильник, а рядом стол и шкафчик для посуды. Телевизор для хозяйки на стене. Рядом с холодильником в прихожей, в санузле и гардеробной зоне разместим шкафы для вещей и бытовой техники. Кровать шириной 180 см на деревянном подиуме у окна. Напротив телевизор. Теперь можно играть. А если поставить мебельную перегородку, чтобы звук не проходил, то жена сможет поболтать с подружкой на кухне, пока муж спит, а она готовит. В санузел можно попасть отовсюду, по пути постирать вещи. В санузле широкая столешница с раковиной, а в прихожей пуфик, зеркало во весь рост и полочка для ключей.